Арчера Андемс из справа. Я, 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 я. Подождите на секундочку. Не реп, як піздатий приход, хто шарить, той підтримує. А твій репак вообще лайно. зато там там римає. Ти ніби не дібіл, Навіщо ти сюди прийшов? Я знаю, ти ходиш усюди, куди ходить паша шам. Чувак, килошок і прийшов на це шоу, хотів трахнути пашу і в штаня хуй не знайшов. Оце так біда, пацан, правда. І жити без болта це досадно. То ти не переймайся, брачу, і підшукай болта на сландо, блядь. Я так, я так дивлюся здалека, ну ти в натурі дібіл. Пише лайно твоя рука, ти мой, як це б ти злетів. Ти не дивуйся, просто малий це в натурі злий тіп. Рву підарасив на шматя і тут чуваче, ти вліп. Це перший раунд, тільки отже, залишилося ще два. Це як скурити банку і мати ще дві банки ядла. <реш> Діма, я бачив, ти хочеш виграти шмотки і Стафа. В мене для тебе де ще є на похвастайся, брату. Басіки, ви бачили, да це. да? І ти приїхав з бандерштату і запитав тебе, тато, сука, ти знову вкрав футболку, так а ну бігом в хату, і через декілька хвилин тебе чекає пізда, та ні, не та в яку хуй пхають, а тато паска достав. Раунд! Йоу. Хоть я сангиной, но все же меня бату выманил. Я не готов из себя все, что могу выдавить. Но мне хватит сил, чтобы тебя из батла вытолкать. Ведь с каждым раундом твои таланты сводят к нулям. В тебе столько говна, как на Донбассе угля. Ты слишком много о себе возомнил. Поставил кучу недостижимых целей. Пацан, сними ты целик. Хип-хоп не для тебя Пацан, сбей с лучше пиши стихи, поэт, как просто левый. Твоя мечта заветная увидеть голым Сита. Сита узнал это, отпиздил тебя битой. И тут не нужно сделать слишком много выводов. Тут один вывод, сита не любит пидоров. О нет, ты же опасен слишком. Ты убиваешь оппонентов лишь одним щелчком мышки. Я думал, ты будешь на батле пиздат, но ты оказался в дном в моих глазах. Советовал тебе бы сделать шаг назад, ты не сможешь дойти до конца, пацан. Я такие, как ты, я вижу издалека. Мне не нужно пиздеть, что ты хип-хоп великан, ты идиот, ты потом осла Если ты здесь, значит ты пойман капкан. Ты вылетишь с батла одним махом. Тебя так все ненавидят, что если бы ты дал Доби носок, то он бы послал тебя нахуй. <_ ì expendile> Если бы ты дал добрый носок, то он бы послал тебя нахуй. Ты поймал птицу с припяти, и отпуская, сказал лети. Потом захотел поссать ночью, но увы в темноте не смог хуй найти. У тебя слишком много фанатов. Ну знай, что они зомбі стануть. Они найдут видос нашим батлом, но будуть смотреть только мой раунд. Сашик. Чу, чо, развернись дома, я ж маю до когось говорити. блядь. Та мені тоже похуй вообще, чувак, на турі знав би. Другий раунд, МС справа. Давай. Ти підарас. Тобі не місце, тут цей батл лише для Емсі. Ти подумки вахує, бо не чекав такої жесті. Бо істину нести в маси, не кожному дано. Я селью тебе з батла, як в параші зливають лайно. Ти пітушара. І я ненавиджу таких. Цей куплет тебе винесе, наче із ненецьких хайкік. Hey Мене знайомі з тобою, та я вже викупив, хто ти. Долбойоб твій реплейно, краще розказує анекдоти. Малий не задротить, в доту, пише реп не за банкноти І живу не віртуально, бо моє життя в блокноті. Не фінал, це ще не думай, м'ясо, я лишив на потім. Викупай, Дімон, цей флоу з Долбуновські психі на дроті. Це перший раунд, ой, це другий раунд, Бандерштат, та вже шах і ти тихий, я beat, я біт, я емсі, а ти дігенерат. Ти думав, що впряжеться паша, щоб уникнути фіаско? Ти помилявся, бо паша теж тут буде заїкатися. Раунд! Я заїбався, слушать твой сонний стон. В нас сотканный на все сто. Зачем ты создаешь подобных тебе клонов? Ты же сам понял, на батле полно клоунов, выглядишь, как тощий жид, мечтаешь с басковым записать фит, хочешь с ним ласки, общения и нежности, мечтаешь прикасаться язычком его конечностей, но он пошлет тебя нахуй, конечно же. Но он пошлет тебя нахуй, конечно же. А если он позовет сито, тебе станет как-то не по себе. Я бы на твоем месте вообще посидел. Ты записался на йогу, чтобы учиться пластике. В итоге сосешь сам у себя фантастика. Я не твой фанат, ведь твой хип-хоп так себе. Если была возможность, я бы все его кусочком ластика. Ты записался в секту, где ебут всех там. Называйся не Bad Beat, а MC псевдо. Ты так сильно себя любишь, что читал детям не сказки на ночь, а свой паспорт. На твой хип-хоп класс мне. Ты, ты, ты хоть ты увидел власть себя, хотел за всех, но где же твои таланты? Ты настолько мал, что пьянеешь от фанты. Тебе 17, а ты все пишешь письма на полю Санте. Тебя червяк Джим так напихал хуй шею на том батле, что ты месяц лечил гланды. Ты типа уличный, пацан, ну как ты стал таким днятлом? Как зуб батлил батл, мне тебя тоже батлить, падло. Я не хочу тебя видеть в хип-хопе, ведь это лишь второй раунд. Ради раунда, все справа. хуйло обернись до меня, блядь. <laughs> да засуньте себе эти пальцы, блядь, этим телкам в пизду. <laughs> в натуре. Іди нахуй. Всі твої 206 кісток лежать по полочкам, виграючи проєбу, побачимо по очкам. Діма, тут еволюція, пацан. Вже кожен третій, хто репертую, вбитий в хлам. Тут заряжає здолбік, Діма, ти в тупік. Бідоса нема, та викликав би він нервовий, ті, хлопче. Будь, будь ласка, тихіше, в палаті, де лежать кістки, не порушуйте тишу. Діма, не катять на батліті, 16 строчок нікуди ти. Комиєш крутим ти цим тіпам доведи. Твій голосок лиш для самозбереження, мен. Перелом кісток терміново сходи на рентген. І тут не катять виєбони, суть не в якості. Ти на батлі не пашиш, а тупо робиш пакості. Паркостей не ломить, одягнися потепліше. На студії запас трека, ти сидиш, тихо, як миша. Майже земляки з тобою та у репі не рівня у другій половині дня треки, чуват порівняй. Я тут не за бабло, але валю, дай Боже, і в взолбику не зі. Я просто звичайний прохожий, хаве розтіжку, зміснює кістки, вона у Діма аж мінус одна, 205 це ж не біда, і не потрібно казати, малий мене з'їбав, просто малий свою справу знаю, От ти записав Йоба блять. Третій не МС зліва. Я слишком, я с каждым днем все больше ждал баттл. Писал текста, не желая вниз падать. Нет, я не тупой, мне не читаю текст кем сзади. Я наглый и зол. Сегодня это твоя вина, кстати. Я с детства дышу хип-хопом, я им живу. Моя мечта не в космос полететь, а с Эминемом зачитать живую. Ты здесь только чтобы попасть в объектив. Как что ты такой, не один в твоих песнях, один негатив и только. Твой ум, как и тело, зу, слишком тонкий. Твоя фишка в том, что вызывать кучу оваций и смеха у толпы. Я готов тебя со смехом утопить. Ты помеха на этом батре. Помеха с двойным эхом. Читаешь так, будто тебе текст писал Антон Чехов. Я слушал твои песни и будто с ума съехал. Мне кажется, тут батрица не тихий, я и бет бит, а локси и стас, пьеха. Yeah. Ты никому здесь не нужен. Вот там Ким уже ушел с твоим мужем. То ты, походу, с рисманом на фото в душе. Твои текста слизаны у птахи, с гуфа слушай. Ты как в жизни, так и в хип-хопе гном. Да будь ты гений, твои текста остались бы говном. Да будь ты геймер, ты бы в доте оказался дном. Да будь ты гей, да ты есть гей. Твой флоу шлак, твой флоу полный ноль. Твои текста это маты и куча бессмысленных слов Нас наблюдает куча изысканных псов В поисках истины я опускался на дно, поднимался ввысь Истина такова, что ты в хип-хопе клоп Знаешь, Пока я тебя не увидел, я думал, что Моисеев пидор. Ты пишешь гнилые песни, толкаешь их людям в уши. И тут один вывод, ты гнида. Ты никому здесь не нужен, там выход. Ждешь от толпы аплодисменты и смерть дикий. Хочешь уйти из батла незаметный, но увы, здесь я тихий. Я текст свой писал ночью, включил свет тусклый. Включу свет тусклый. Для тебя хип-хоп, музыка, детство, для меня искусство. Мне зус сказал, у твоей мамки борщ невкусный. Ты сам писал, что ты слишком маленький. Это не ты малый, это твой мозг меньше, чем у Кличка Виталика. Ты уже понял, что твой хип-хоп это ошибка, даун. Я доказал свое место на батке, ведь это последний раунд. Яу. Yeah. Yeah. Слава судям. Бэтбит. Малый.